Так, друзья мои, добрый вечер. 18 часов 28 минут. Город Санкт-Петербург. Даже не знаю, домой неохота возвращаться. Потому что у меня есть 1,5 часа времени. Так, открыт тут проезд? Открыт. Тут был закрыт в какой-то момент. Так, посмотрел сегодня, когда у нас алые паруса. Алые паруса у нас в этом году поздние, 28 числа. 28 июня. Вот. Так. Сказал бедняк. А чё я не уехал на этот самый-то, на Чапаева? Ой, на Чапаева, на Чайковского-то, а? Ай-яй-яй. Что-то мне не проинтуичил. Ну, вот так вот бывает. Так, вопрос был, написал мне, как зритель, говорит, а как с машиной-то? Да с машиной вообще все нормально. Стекло вообще без проблем признали. Насчет того, что гудит ступица, они говорят, ну все, отсмотрели, вообще, говорит, как бы никаких проблем. И крутили, и так, и так. Ну, правда, они крутили на подъемнике. Не знаю, поезжу еще, посмотрю. Может быть, я какой-то мнительный стал, и мне это казалось, потому что в реальности это было... Вам-то вот на видео это не слышно. Оно нивелируется звуками, которые издает просто автомобиль, шум колес. Первое, что мне задали, зимняя резина. Я говорю, зимняя. Но у меня, говорю, не это самое, не как его. Слушайте, я не хочу по набережной, я проеду тут. И я говорю, у меня зимняя, но не шипованная, поэтому она не может шуметь. Да, она может быть более чуть-чуть шумная, чем летняя, которая гладенькая, хорошая, с крупными такими кусками, ну, с большие ламели. Вот. Но, говорю, она не должна шуметь. Ну, короче говоря, моя мнительность относительно того, что ступица загудела, она оказалась неправильной, а стекло меняет, да. Стекло меняет. Когда поменяют, посмотрю, как это все будет. У меня есть тепловизор. Как-то я вам хвастался. Так что, ну что. Ну вот я стою как лох, потому что сзади там едет какой-то автомобиль. Мне надо к Финбану сейчас в Озон получить там какую-то посылку. Погода прекрасная сегодня в Питере. Так, я ведь, кстати, не сказал, да? Какая температура, сейчас доложусь. Слушайте, а температура вообще даже холоднее, чем с утра. Плюс 11, плюс 12. Что это такое-то? Ветер, ветер, ты могуч. Ветер западный. Вижу на администрации Калининского района флаг. И на Михайловской академии тоже показывает, ну такой не сильный, но западный.
Так, а температура-то прямо удивительно, как к ночи, что ли, ну еще до заката далеко, после дня должна была бы нагреться. Ну, ныряй, давай, ныряй, пущу я тебя. Ростовский озорной гуляка. Ну, он сказал дяденьке спасибо, молодец. Так, тут из-за троллейбуса могут выскакивать. Получить-то в Озоне. Давайте посмотрим. Можно забирать. Я даже не знаю, что это такое. Справа такси. За рулем девушка. Бум. Господин паркуется на слух. Ждите, сейчас вернусь. Так, ну что, друзья мои. Да что-то я так подумал. Мы же сегодня вечером еще поедем. Я сына повезу домой после занятий. И еще будет время прокатиться. Думаю, что так, маленькая зарисовочка, пускай это вот будет у нас промежуточная. Вот, так что поехали-ка домой. Там я посижу, подожду, пока сына надо будет забирать. Потом сына заберу, и на обратном пути мы с вами прокатимся через город. Раз погода такая
светлое, то значит вроде бы как будут сумерки, но сумерки будут светлые. Посмотрим, во сколько у нас сегодня закат. — 20:49. Ну вот как раз я его привезу примерно в это время домой. Сейчас, когда будем на разворот идти, может даже по правилам съездить, что ли? Ай, как эта улица-то правильно, по Гагаринской, что ли, надо выезжать на набережную. Там, где мы с вами выезжаем, это выезд с нарушением. Зачем ты выпустил его? Он не поедет направо. Этот же выехал, чтобы поехать не туда. Вот и все. Мы проехали, а он не поехал. Их не надо выпускать. Вот когда идет поток прямо, вот тогда можно их выпускать. Так неправильный это подход. Ну, кто там? Там за рулем может быть не местный гражданин. Как в советские времена, лимитчиками называли их. Теперь их называют гастарбайтерами. Хотя суть одна не меняется. Люди, которые приехали в большой город работать. Так, ну что? Вот это да! Это у него чего? О, колесо! Что-то у него там с передней подвеской все развалилось вообще к чертовой матери.
опасно так, главное, внизу. Тут все несутся. Я тоже сейчас несся. Так, плохой ряд встал. Ну ладно, я встал плохой ряд, но я первый. Я успею уйти. Небо центральный, тут ряд удобнее. Мотоциклист, ничего себе, у него на руле там держалка для телефона, ладно, у меня на велике такая же есть. Но вот на руле держалка, видите, там для банки напитка. BMW. Мотоцикл. Номера какие не вижу. Наверное, наш, потому что ориентируется уже, собирается трогаться. Ну, вжарят. Если вжарят, наш. Почему? Потому что когда иностранцы к нам приезжают на мотоциклах, они ведут себя прилично, они не жарят, они спокойно едут. Вот, а нашим нужно обязательно что-то доказать самим себе и окружающим. Смотрите, там даже у него такое ощущение, что у него для прицепа к мотоциклу там приспособа. Видите, номерной знак, потом наверху большой кофр, и вот под кофром такая дырка, куда может вставляться палка от прицепа. Ну, других причин я не вижу вот нахождения этой фиговинки там. Так, все, друзья мои. Так, тут вот на этом смарте встал. Мерзавец, плохо. Все, всем удачи, всем счастливо. Мы еще поедем сегодня с вами.